Добре, дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему «Гроші і війни. Гість нашої програми відомий економіст it експерт ведучий блокчейн-конференції Євген Романенко. Але я хочу зазначити, що Євген родом з Білорусі, тому ще українську мову, ну скажімо, недосконало знає, тому ось така ситуація трошки. Ну Пане Євгене, доброго дня, по перше. Доброго дня Іна. Доброго дня наші слухачів та да, мову вивчаємо, але ж тема складана, тому видимо, на більш мову, де можна точніше виражати свої мислі. Е, про роль грошей, роль грошей у війнах. Як роль грошей у війнах змінилася протягом історії? Фундаментальна роль завжди була, і слава Богу, останеться такою, як і була з економічної теорії, це средства обміну. То есть, товар, который рынком отбирается на роль такого посредника, который позволяет уйти от неудобного барта обмена шила на мыло на более удобный косвенный обмен, что делает возможным специализацию, разделение труда, рост эффективности, производительности и в целом рост благосостояния. Поэтому деньги — это фундаментальное изобретение человечества, такое же важное, как письменность, язык, интернет и так далее. И для финансирования войн, конечно же, для войн нужны ресурсы и для них используются деньги. Поэтому роль денег не изменилась никак, она такой и была и осталась. А еще брать историю а в целом, то есть с початку истории, там, ну скажем, у людства, когда появились деньги, tactile. до речи, когда она появились, какая история выникновения денег? Ну, как средство обмена рыночное, оно появилось много десятков тысяч лет назад, в самые там, в палеолит оно уходит. Известно, что первые золотые монеты стали чеканиться примерно там, в VI веке до нашей эры в Лидии, это современная, Турция. И вот примерно вот, там, 2500 лет деньги существуют как такой артефакт человеческий. А потом вот, и только последние там, столетия и 50 лет существуют фиатные деньги. То есть мы живем в системе, которая является, по сути, исторической аномалией, отклонением от золотого стандарта. Мне очень хотелось бы, чтобы мы туда вернулись, и криптовалюты, кстати, такой технический попытка вернуть человечество на, на, на день. Ну, я просто тут нагадаю, что фиатные гроши, это имеется на вазе паперовые гроши, которые, которыми мы сегодня пользуемся. А, до речи, на каком этапе взагалі появились паперовые гроши и заменили собою золотые и серебряные монеты? Адже саме вони были початково, ну, скажем, там, спочатку взагалі були пушные Нина здається фактором обміну, так з історії пам'ятаю. А потім золоті гроші, срібні. І ось на якому етапі замінили паперові? І що це? Ну скажімо, що це дало, і взагалі, ну, з фінансової точки зору, в последні тисячоліття Человечество, в принципе, ушло от идеи только золотых денег к идее банкнот, банковских обязательств. А в последние лет 300 начались эксперименты с бумажными деньгами, с банкнотами, с, как, так, с денежными заместителями, как говорим мы экономисты, уже под влиянием государства. Сначала государство на это смотрело, закрыв глаза, пыталось чинить разного рода кризисы, а потом оно осознало свои выгоды, государства вообще как институт. И в 20 веке оно эту систему как бы под себя подмяло. Захватила, потому что понял, что свою помощью она может финансировать свои расходы, в основном войны, конечно, в тех размерах, которые всегда ему хотелось, а золотой стандарт ему мешал. Поэтому пришлось золотой стандарт уничтожить, чтобы это ограничение природное снять. Итак, мы с вами получили. Двадцятий вік самими кровопралітними віками в історії. Потім роль дінік фіатних дінік вот національних валют в розв'язуванні воїн такого масштаба вона найпряміша. не було б їх не було б такого количество воїн такого масштабу. Это надо чітко совершенно понимать. А якщо брати саме фінансові, скажімо, фінансові можливості держав багато багато років і століть тому вони були, ну скажемо, не дуже значними, оскільки весь час там у королів у монархів не було в казні гроші, а він все одно були. Масштабні чи не масштабні, То есть я на вазе взаимозвездок обсягом э, обсягом финансов, э, ну будь-какой там скарбниці и масштабностью ведения войн. Масштабные войны это явление последних 200 лет. Они начались после французской революции, когда дело война стала делом всей нации, когда французы решили, что значит мы мы нация, мы и воевать должны тогда всем миром. Бог на стороне больших батальонов, известная фраза Наполеона, она именно об этом. До этого войны вели либо феодалы, либо короли они могли их финансировать двумя путями. Либо налогами обдирать не очень богатое население, либо занимать у них деньги, понимая, что они не, не особо и давали. Поэтому войны таких масштабов в 20 й они физически, в принципе, теоретически не могли вести, потому что ресурсы на них они не могли получить ни налогами, ни замем. Люди сопротивляются. А вот фиатная система, когда государство печатает деньги, это способ как бы переложить на население такое количество издержек на ведение войны, какое хочется, скрыв от них истинный масштаб счета, который и приносится через годы. Поэтому население пока этого не верит, думает, что государство берет деньги на войну где-то изнутри. Нет, это не так. Оно берет их у вас, дорогие друзья в какой бы стране вы ни жили, просто этот счет приходит вам потом, и величина в нем в этом чеке написанная ошеломительная, и государство просто это оттягивает до самого последнего. И это позволяет делать именно фиатные деньги. А как финансовые санкции вплывают на поведенку держав и конфликтные ситуации у будь стране света? А, власне, насколько финансовые санкции, скажем, они і и какими они бути, быть, чтобы, и чи действительно они могут припинити войны? Что такое санкции? Санкции — это Вмешательство одной бюрократии одних стран в дела бюрократии другой страны, вражеской, и бизнеса, который обслуживает. Санкции и работают, и не работают. Фундаментально они не могут, они же не устраняют потребности в обеспечении ресурсами, в том числе для ведения войны. Поэтому здесь так же, как с борьбой с наркотиками, да, поскольку, поскольку не исчезает рыночный спрос на наркотики, и всегда существуют поставщики, то борьба с наркотиками не приводит к исчезновению наркомании, потребность остается, не приводит к исчезновению рынка, приводит лишь к увеличению издержек, рисков, ну и те, кто эти рынки, значит, регулируют, они становятся вдоль. доле. Здесь, Примерно та же самая ситуация с санкциями, поэтому санкции государств против государств работают вот так вот. Это скорее имитация борьбы и направленная не на причину желание воевать ресурсы, а наследство Удоб... Такая удобная форма борьбы, которая удобна бюрократии, но, к сожалению, нам она очень плохо помогает. Нам, как тем, кто страдает от войны. А насколько дейвый фактор, скажем, эмбарго? тобто, я так понимаю, взагалі пояснить, что такое эмбарго. Эмбарго — это заборона на какой-то вид продукции. Тобто, это может быть нафта, там, газ. Тобто, мы полностью... Э, никто не купляет будь якої страны, скажем, э, какие-то ее продукты. Чи это не совсем так? Я просто вспомню историю Радянского Союза. Тогда ну, і зараз історики сперечаються, що тоді виникли ембарго на, здається, на нафту, я можу помилитися, і саме це сприяло тому, що скажем, Радянський Союз якось то экономично развалился. Чи, до речі, які были, на, ваш, ну, на вашу думку, справжние причины распада Радянського Союза? Давайте разделим про эмбарго. Насколько я знаком с этим термином, это запрет на экспорт какого-то вот природного ресурса, в частности, там, нефти или газа, там, Советский Союз под этим был, эмбарго, Иран сейчас находится и так далее. Когда у страны, у воюющего режима нет другого ресурса, это единственный способ прекратить поступление к ним. Хотя, конечно, он пытается это эмбарго обходить. Причина распада Советского Союза фундаментальна. Это построение теоретически невозможной экономической модели под названием социализм. Наш с вами земляк Людвиг фон Мизес еще в 1922 году, в год создания Советского Союза после Гражданской войны, написал книгу под названием «Социализм», где теоретически доказал то, что социализм невозможен, потому что там не будет частной собственности, не будет рыночных цен, не будет экономического расчета, и управляющий соцэкономикой окажется в положении капитана корабля, который не имеет компаса и не знает, куда плыть. И в итоге он будет плыть куда-то и куда-то приплыть. Он будет заниматься марнотранством, по-украински говоря. А вот Советский Союз, как бы теоретически его модель была э, не способна уже в момент создания. Примерно ст стало очевидно руководство коммунистической партии в 60-е годы, ну а народу она стала очевидно в 80-е годы, когда в магазинах был тотальный дефицит, и Горбачев уже не мог ничего не делать. Он запустил процесс починки системы, оставаясь в иллюзии, что можно, значит, построить рыночную систему сохранения социализма. Но этого сделать нельзя. И в итоге Советский Союз пришел к тому состоянию, просто труп, который умер, и его смерть была констатирована. Вот фундаментальная причина. Никто его не разваливал. Это была система изначально опреченная на. Просто она 70 лет промучила нас с вами население и повоевав, и потратив кучу ресурсов. Вот такой ответ. Это отдельно интересная тема. Можно посвятить, как мы тебя А до речи, да, ну, довольно-довольно цикаво. А наверное, у питание. А Такая экономическая модель е наиболее оптимальная для того, чтобы держава процветала. Тут ответ. Давайте разделим державу и общество, чтобы общество процветало, нужно строить капитализм. А, так, а держава и суспільство, це, це, Да, це это вещи разные. К сожалению, не путаются. Это еще одна тема для такой достаточно, если надо по тонкому льду, захотите, пройдем. Поэтому, чтобы общество, известно, из теории, из практики, из истории, что только капитализм, система, с, в которой есть частная собственность, в которой есть правовые отношения, в которых есть разделение труда, она позволяет производить то количество продуктов, которое требуется рынку потребителям. Если в этот процесс вмешивается государство, в принципе, за последние 150 лет они так или иначе где-то в этом вмешались, из-за чего получили 20 век свой капитализм, в общем-то, был убит. И сейчас мы живем в системе такого махрового социализма. В Советском Союзе или в Северной Корее были очень крайние варианты. Они, конечно, оказались экономически нежизнеспособными. Ну, а в целом в мире социализм такой вот наполовину государства вмешалось. И здесь в, в, в рамках одного ответа не открыть, как бы, вот да, остановимся в том, что капитализм дальше на тему раскрывать, видимо, тоже потребуется отдельный эфир. Видишь, ну, сколько, ну то, то есть, скажем, такие эффективные, механизм, ну, работы экономической модели, это капитализм. Да, да, да. Это да, да. приватная, приватная властность. Только приватная властность. Вы даже на, на своем э, жизненном опыте любой знает, что хозяин свое имущество управляет им и сохраняет его, и извлекает низовый максимум прибыли. Если вы лишаете сделать имущество ничейным, на самом деле просто конкретные чиновники и вроде, то все приходит в запустение захеревания и совет Советский Союз это классический пример игнорирование показного нарушения законов экономической теории. И, в общем-то, советский проект взял огромный ресурс огромной территории бывшей Российской империи и уничтожил их, спалил вот в топке этого социалистического проекта и в топке вот этих двух мировых войн. И в итоге пшиком и, и развалился. Надо это отчетливо понимать. Пане Ивгене, а тут э, интересно э, сказать ну слушателям, глядачам, которые будут нас слушать, какие книги можно почитать для того, чтобы понять, скажем, вот тем людям, которые интересуются экономикой, экономичными моделями, кто из экономистов ну, больше авторитетный. Сразу скажу, что знаменитый «Капитал Маркса» читать не надо, это не экономическая книжка, это политическая гидка, направленная на то, чтобы уничтожить капитализм и запустить снаряд в голову буржуазии, как Маркс сказал. У нас с вами прекрасное положение всех украинцев, наш с вами прославленный земляк, которого, к сожалению, Плохо знают все, но знаем хорошо экономиста Людвиг фон Мизес, который родился в, во Львове в конце 19 века. Это всемирно известный интеллектуал-обществовед, который написал немало хороших а книг экономических, его знаменитый трактат «Человеческая деятельность», вот его можно поставить, его можно сказать, если марксовский был коммунистический манифест и капитал, то Мизес написал капиталистический манифест под названием «Человеческая деятельность». Он есть на английском, на русском языке. Скоро он выходит, слава богу, на украинском языке. Вот эту книгу, она большая, серьезная. Ну, любой преподаватель экономического вуза, любой студент экономического вуза, если он эту книгу прочитает, он навечно приобретет правильные экономические знания, загрузит правильные экономические знания в голову и приобретет иммунитет от разного рода лжи, пропаганды и э, плохих политических практик, которые, к сожалению, довели нас с вами до ручки и все по советское пространство. А, пане а какие ключевые тезы, скажем, книги? Я понимаю, что книгу ну, переповедать это невозможно, но ключевые тезы, потому что прозвище мало відомо, до речі, люди, которые, возможно, даже интересуются экономикой, навряд ли в вообще это имя. Ключевой тезис о том, что единственная система, которая способствует процессу и росту благосостояния человечества. Это капитализм, это свободный рынок, это частная собственность, разделение труда, специализация, свободный добровольный обмен, которому не мешают. Если вы начинаете этой системе мешать, регулировать цены, мешать, ограничивать протекционизм, вы неизбежно скатываетесь к конверсионизма социализму, получаете в итоге войну и падение благосостояния. Ровно этот процесс человечества и прошло за последние 250 лет С времен промышленной революции к концу 19 века капитализм убили, ну а Первая мировая война его прикончила. В общем-то, в 19 веке человечество и жило при капитализме, и это было то, что называется «la belle то есть эпоха максимального процветания. Кто изучал историю, тот знает, насколько это был пик развития капитализма. Потом мы свалились, конечно, в катастрофу 20 века. И еще говорит, ты сама про гроші, А как бы по гроші, їх их полностью абсолютно замінили электронная або криптовалюта. А вин стало бы меньше? Надо понимать, что полинной причиной войны является государство как институт, который вмешивается внутри. Это неизбежно является следствием этого внешнего вонна. А денежная система, для этого ей необходимо, ему необходимо в том числе поднять под себя денежную систему что оно сделало в 20 веке, заменило денежные подлинные рыночные деньги на основе золота на систему национальных валют, которые в последние 50 лет носят чистый фиатный характер. То есть вообще из золота вообще ничего не стоит еще до 71 года, там хотя бы номинально стояло золото. И вот с помощью этой системы они могут изъять у общества любые необходимые им ресурсы для ведения войны любого масштаба, любой длительности. То есть их мечта исполнится к нашей с вами трагедии и несчастью всего мира. Поэтому если государство, общество станет безгосударственным, автоматически исчезает система вот этого вот, вот фиатного грабежа, как мы его экономисты называем, и эти войны в таком масштабе, они становятся физически, теоретически невозможными. Все возвращаемся в ситуации королей, где деньги на войну, если мы хотим ее вести, надо будет этот счет сразу предъявить население и попросить его оплатить. Если население покажет фигу, извините за выражение, да, то эта война просто не начнется, Потому что война — это всегда трагедия, это разрушение, это мы с вами знаем. И те, кто утверждают, что война — это способ поднять экономику, но это просто пропагандисты худшего разлива, преступники, которые вводят ложные и разрушительные идеи с целью того, чтобы поиметь на вот этом вот... Там, на, военных расходах, я бы так. Но мы тут можем сгадать последние годы Радянского Союза, когда, кажется, реформа Павлова, я могу помилятися, когда в один день у людей зникли деньги. А ці гроші потім ще були на, на книжках, вони теж абсолютно бісили. Ну це це буквально ну було там місяць, ну протягом декількох днів. Тобто дивишся, і ну і, і до сьогодні, ну, ш, ш, ну багато людей розуміють, що здається, ну. Такая така ситуация была. Ну, це как раз по паровому вручена. Да, назвать. я помню эту ситуацию. Был тогда ребенком, но тем не менее это все отложилось в памятью. Да, это был один из этапов вот и конца вот этой вот системы. Дело в том, что советские деньги это были даже хуже, чем фиатные деньги. Это вообще были такие вот квази-фантики, которые отличались. Это была неконвертируемая валюта. Они никому, такие были купоны на товары для советских людей, которые никому за пределами Советского Союза были э, не нужны. Это тоже отдельная интересная тема, как была устроена советская денежная система. Кстати, сейчас вот мир потихоньку дрейфует на уровне валют центральных банков вот к системе советского госбанка. Это большая трагедия, важно этого не допустить. Ну да, вот фиатная система всегда кончается большой инфляцией и разрушением, потому что в ней отсутствует ограничение на денежную эмиссию. Это значит, что в ней заложена автоматически девальвация и вопрос только аппетитов и времени, когда она наступит. Например, Веймарская Германская Республика в 1923 году после Первой мировой за полтора года свою превратила в пустую бумажку, которую топили топили печки. Инфляция после Советского Союза была другая. Мы, мы имеем достаточно прецедентов исторических, когда всегда это заканчивалось крахом, а инфляцию вызывают большие расходы, а расходы вызывают войны. Поэтому причина фундаментальная, это вот желание государства потратить на войну. Ну и тогда буквально остальное питание, в чем деварту варто сберегать свои гроши? точно не в фиатных деньгах. Я думаю, наши зрители это усвоили. В по Да, да, да. Не, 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 в государственных валютах. Даже вот, вот если вам кажется, что доллар это стабильная скала, стена, это совершенно не так. Доллар это явление 20 века, в 21 веке мы с вами его потеряем. Вот то, что было вечными ценностями, это всегда были драгоценные металлы. Криптовалюты ими стали. Вот то, что вы считаете ценностью, недвижимостью и так далее. Важно не путать, конечно, ценности и инвестиции. Если вы тратите, вкладываете в образование, вы не инвестируете. Ну, инвестируйте, да, вы не сберегаете. Это просто трата приобретения навыка. Но, в целом, в те активы, ценность которых не меняется столетиями, я бы так сказал. На уровне здравого смысла... Цені і помаги, може бути це більша тема, але тільки не, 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 не в доларах і євро, тому що ці вещи гарантированно потеряют свою стоимость, тому що це заложено системы, системи, яка їх порождає. Угу. Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. 10.29 на годиннику. Нагадаю, що ми сьогодні говорили про гроші. А є наша нашої програми Євген Романенко, it експерт, економіст, ведучий блокчейн-конференції. З вами була Рена Булгакова. На все добре. Акцент зерина Болгаровью. Сто долларов и